Всех приветствую. Небольшая заметка на скорую руку. Сам я занимаюсь сегодня заменой сайлентблоков на передних рычагах. Заменил себе приводной вал. И хотел я как-то показать небольшой способ устранения стука от передних тормозных колодок. Вот такая берется прижимная пластина. Это пластина у нас либо 95-й Prado, либо Toyota Hilux, если я не ошибаюсь. Чуть-чуть она подгибается в нужный размер и ставится. Есть еще такая же пластина, похожая на автомобиле Nissan Patrol Y62. Может быть, она без переделки подойдет. Я не пробовал, честно говоря. Просто заметил, что там тоже похожая конструкция стоит. Заказывал я это все дело в неоригинале от фирмы Tixtar. Вот каталожный номер. Как бы дешево и сердито. Берите на заметку, может быть, кому-то пригодится. Всем удачи!